наши матери, наши отцы. Посвящается, ну, так сказать, и современной молодежи в какой-то мере, и нашим родителям. Открываем известные страны, пропадаем в безводных степях, получаем сердечные раны, заплутав в хитроумных сетях, ищем в сумраке звездные тени, в звуках скрипки, призывы к боям, а порой поддаемся мы лени и сомнительно чистым струям. Бредим звоном кольчуги и шпаги, не страшимся шагнуть в темноту, и обугленным клочьям бумаги доверяем души немоту. Запасаемся в битвах мы прочью, из плеча обрубаем концы, а нас где-то молятся ночью наши матери, наши отцы. Ну, это какой-то... Аплодисменты.